Вторая серия нашей лепки. Ну ладно, давай лепить. Так, что будем? Елисейка, ну не хулигань, что будем лепить? Давай сердечко. Ну давай. Давай из этого новое слепим, это же ну хреновое, да? Хреновое. Новое слепим из этого? Ой, чуть-чуть. Давай новое слепим из Что тут этого. желтый делать? Новое слепим? Да. Это ломаем? Ну, да я сломаю. Вот, теперь давай бери. Ой, нет, мне даже Да, вот этого да, еще да. кусочек хватит. Да, я. Вот такая у нас лепешечка из Дай плоду. круг У нас сделай, очень на. много пластилинчиков. На круг тебе. Вот, видите, вот такая лепешечка. Мы ее Пи- сейчас вот так сделаем, чтобы вам видно было. Печенье надо Ну, сделать. кладем. Надо сделать Даём печенье дать. Дай сделать печенье, давай. Ну, хочешь делать печенье? Можно квадратик делать, если хочешь. Дай я. Стой, доел я уже, доделал. Да. Да. Я сейчас хочу квадратик сделать. Так. Вот раскатываю лепешечку большую. Вот, теперь берем формочку любую. Тут у нас есть такая, сердечко, звездочка, кружочек и другие. Можно даже сколько не пробовать формочку делать. Смотрите, вот я хочу квадратик, тоже его еще не делал. Нажимаем. Нет. Смотрите. И Елисейка. Ну, Елисейка, блин. Я хотел, что тебе помог, а ты сломался. А нет. Вот тут такой вот у нас телефончик нашелся. Покажи Здорово, нас смотрите, видео. вот. Смотрите, Котя, у нас может, хреновый? раунд. Еще один раунд, да? Серия. Ну что, еще будем лепить? Да. Ой. Сейчас я полеплю его, чтобы он помягче стал. Сейчас посмотрю. Так. Все, на, лепи. А я другой пластилинчик возьму. Нет. Так. Я буду лепить желтым, и я хочу сделать... Смотрите, на цифры. Смотрите. Оп. Я буду делать из желтого. Я буду вот так. А формочек больше нет у нас? Нет. Больше нет, стой. Тогда я сейчас сделаю кружочек. Так, трубочку мне дашь? Нет. Значит, ему придется разбивать без трубочки. Ну ладно. Я сейчас Сам дам сделаю. тебе. Да, сейчас тебе. Я сам уже сделал. Вот так. Лизей, трубочку мне дашь подровнять? Сейчас. Давайте отдам. А ну хрен с тобой. Так, я хочу сделать. Вот у нас кружок вот такой. Как бы положить ровненько. Да без круга. Ой, нет, обдеру я сам. И еще я не пробовал. Но буду Вот. делать. Я ободрал. Вот, всё, Опа! у меня вот Смотри, столько лишнего смотри, как у получается. меня. Шарик. Смотри. Что? А, Смотри. ну да. Красивый я? Красивый. Мне да. Ты большой. сам сделал? Да. Молодец какой. У меня вот А такой у получился. тебя, смотри, Шарик. смотри. Вот так смотри. Соединяй, смотри. Вот Ага. эти части, смотри. Вот такие фигурки у нас получаются. Ну что, еще будем лепить, Елисей? И вот так. Будем что лепить? Или ой, будем видео продолжать или все? Да еще продолжать. Ну хорошо. Еще голубой не пробовал. Голубой. Продолжаем лепить. Как у меня можно пластилинчик взять? Да вот здесь. Ты зачем мой квадратик хотел сломать-то? Я не ломаю его. Вот твой. Че он такой жирный у тебя получился? Ну, мне так... Сломай его? Нет, нет, нет. Или твой? Это мой. Забирай тогда. А я пойду еще цветов разных возьму. Сейчас приду. Пока. Смотрите нас раунд. Смотрите нас Таня пусол там. Он Вот несет я еще подошел. будет. Писал. Вот. Котик Вот у нас показывает. есть для плейдо еще вот такой котик. Сейчас мы покажем, что он умеет. Елисейка показывает, как, что он умеет делать. Смотри. Вот так. Смотрите, вот Засовывай. заправляешь в него, да, вот так засовываешь. Ой. А, давай пока. Дай. Вот, не-не-не-не. Не-не-не, на, возьми синюю. Сейчас у него будут расти уши, смотрите. Смотрите, стоит, убери руку, а то мне видно. Это идти. Вот, смотрите, ушки у него появляются, видите? Ой.
Молодец, Ищейка. Ну, короче, ладно, оставь пока, давай лепить. Поставь зайчика вот туда. Вот, а я еще пойдем в цвет, зеленый и белый. Вот у нас весь стол уже занят, вот смотрите. Смотрите на Вот, срам. смотрите. Весь стол тут уже забит. Так, я хочу из белого слепить что-нибудь. Белый. Белый тут смешан с зеленым еще. Хрен достанешь. Да, Мы не он такой трогали, поэтому красивый, он смотрите моего. почти засох. Смотрите еще на срам. Да-да, Видео, не раунд. видео. Там мистер Макс рассказывал. Да-да. Ага. Раз, два. Все И руки испачкал. смотрите, у нас вот эти, у нас Бывает. такие, вот такая еще, у нас есть формочка. Смотрите, у нас вот такая еще трубочка. Смотрите туда. Пластилин там. Видишь, Я там достал пластилин? белый, он с зеленым половину смешанный. А ты Ну, где много зеленого, я пока уберу. Вот я положу вот сюда. А я раскатываю. Сейчас. Интересно. А мне интересно. Где у тебя? Да. М, Можно использоваться контракте. Как хочешь. У нас Смотрите. так места уже мало. Может, подвинем что-нибудь вот так вот сделаем? Да. Ой. Подвину. Не хулигань. Пластилин туда. Да. Намесай тут. Я так намесай. Смотри, мне. Я сейчас приду, Алексей. Я попью, пойду.